красный чуть сильно. Шлейф какой стоит. Не видит. Это сигнали нерка? Нерка. Что это? Заявление. Сима уже должна давно сдохнуть. Вот одиночная нерка пришла. Сима по-другому окрашена. Шумит. Желтый нерка. Нет, какой тут капец. Вообще сенсация. Да. Ну, пошли, сказала, нет. Я тут главный. Против солнца она его туда видит. Ну, гоняй. Опа, есть. Все, забитый мальчик. Пиво крутим. Хочешь удочку достать? Ну что, ходить? Не червя же. Все крупные. Это они все за одной неркой гоняются, что ли?